Доброе утро, дорогие друзья! У нас сегодня 24 августа 2025 года. Станица Голубицкая, берег Азовского моря. Вот такая у нас погода. Немножко облачно, но достаточно тепло. Сейчас навстречу нам шел мужчина. Говорит, прекрасное море, ни одной медузы. Красота, сейчас будем проверять. Но посмотрите, вчерашний пляж, когда у нас было куча выброшенных на берег медуз, и сегодняшний, ни одной вообще. Ни одной. Такая красота. Приезжайте.